Ну, Господь, благослови это слово сегодня. Благослови наше общение, наше служение во имя Иисуса Христа. Аминь. Исайя 43 глава, 18-19 стихи. Я хочу продолжить и подкреплять то, что нас учили на этой неделе Тони Уиси и Питер Даниэлс. Я хочу продолжить. И после того всего, то, что мы уже слышали, что теперь нам делать, с чего начать. И нас уже вдохновляли, нас побудили, нас рассказывали разные свидетельства. Помните, я обещал, что каждый четверг, пока я в Киеве, буду говорить о финансах. Даже теперь, даже если я не в Киеве, все. Я буду находить пасторей, я буду находить другие помазанников, бизнесменов, чтобы они говорили. Каждый четверг. Поэтому каждый четверг мы будем эту тему развивать, чтобы мы все с вами поднялись и чтобы мы получили разные опыты наши люди. Так что будьте готовы. Каждый четверг только на эту тему мы будем говорить. Пока мы все не поднимемся выше и выше. Потому что я обнаружил, что меня больше и больше нету в Киеве. Поэтому другие будут приходить и говорить. Итак, 43 глава, Исайя, 18-19 стихи. 18-19 стихи. Но вы не вспоминайте прежнего. И о прежнем не помышляйте. Вот я делаю новое. Ныне оно явится. Неужели вы не хотите этого знать? Я проложу дорогу в степи, реки в пустыне. Слушайте, забудь о том, что вы не смогли делать раньше. Забудь о том, чего не получилось у вас раньше. Слушайте, я, как Божий пророк и помазанник, хочу вам сказать, Бог вообще новое сейчас делает в Украине. Это время пришло. Бог хочет новые фундаменты, новые основания положить в жизни верующего народа. Вы не поверьте, что Бог делает. Бог нас так вытащит, а потом так поднимет, а потом так возвеличит. Это время нашего возвеличения, мои друзья. Поэтому не важно, сколько у вас получилось раньше. Не важно, сколько у вас даже вы зарабатывали хорошо раньше. Алло, сейчас начните ждать и ожидать и принимать от Бога новые откровения, новые направления, новые возвращения. Начните готовиться начинать новые бизнесы, новые какие-то начинания. Начните просто что-то делать. Потому что если кто сейчас начнет что-то делать, Бог покажет ему, что все, что он видел до сих пор, это ничего. Потому что по-настоящему сейчас Бог хочет поднимать свой народ. Ради чего? А потому что он хочет делать свое дело. Он хочет идти по всему миру с Евангелием. И Бог хочет строить свой дом, наконец-то. И поймите, что он говорит. Неужели вы не хотите этого знать? Если такие люди уже приезжают к нам, Питер Даниэлс входит в 400 самых богатых людей в мире. Да? У них банк называется единственный банк такой в мире, буллионный банк. Буллион, который каждого вкладчика, они гарантируют каждому вкладчику золото. Так что если, допустим, ты даешь, а у них, они не принимают мелких вкладчиков, клиентов маленьких не принимают. Они принимают только с $1 миллиона, как минимум. И это $1 миллион, на него будет $1 миллион золота. Вот они так гарантируют все свои. Это единственный такой в мире. И у них только эксклюзивных клиентов они обслуживают. То есть закрытые, они не рекламируются. Если они уже сюда приезжают, он уже 73 года, пожилой дедушка. И он такой бодрый. И он имеет призвание от Бога помочь, поднимать, вытащить верующие. И он говорит, я приеду к вам. Он говорит, какие? Если у тебя нет ведения, не приезжай. Какие твои ведения? А я говорю, я хочу поднимать за 10 лет последующие. От 50 до 150 миллионеров в нашей церкви. И вы, наверное, думаете, нет, это невозможно. Не 100, до 250. Я думаю, будет 250 миллионеров. А бизнесменов будет 1000. Минимум крупные, нормальные бизнесмены. А 1000 будут. То это будет. Вы увидите. Вы знаете, Йонгишо в Южной Корее, да? К нему ходит основатель LG, Samsung, все эти люди. Они были никто раньше в церкви. Вы знаете, сколько у него? У него 15 тысяч миллионеров. И 500 миллиардеров. И это возможно, друзья мои.
Это возможно. И это через Слово Божье. Он просто учил их Слово Божьему. Слово Божье, Слово Божье. Теперь у них вообще нет проблем, чтобы что угодно делать. Верьте Богу, все возможно. Но мы должны, вы знаете, мы уже вас учили не любить мир, не любить вещи мира сего, не любить деньги, не служить деньги. Это у нас основано уже есть. И теперь Бог может нам уже доверять. Теперь, когда наше сердце уже не в этом, наше сердце в Иисусе, наша жизнь и наше стремление, это царство Его понимать и строить. Теперь Бог может спокойно доверить нам деньги. Но пока мы любим деньги, пока мы любим мир, пока мы ради этого живем, пока мы стремимся к этому, Бог нам не даст, потому что Он не может доверить. Бог всегда ищет, кого Он может доверять. Слушай, как хотелось бы, чтобы вас Бог доверил. Потому что Он говорит, слушайте, я буду начинать делать такие потрясающие вещи, что уши не видели и глаза не слышали. Око не видели и уши не слышали. Теперь, когда нас уже учили, и мы получали Слово Божие, что теперь нам делать? Первое. Надо начинать планировать за будущее. Первый пункт, с чего нужно начать. Братья и сестры, нам уже проповедовали. Но если мы не начинаем двигаться с того места, где мы сейчас находимся, то мы не придем туда, куда мы хотим прийти. Нам надо сейчас принять решение, что я недоволен с этим местом, где я сейчас нахожусь. Даже если у вас хорошие деньги, все равно вам надо бунтовать против настоящего вашего месторасположения, местонахождения. Что нет, это мало для меня. Я хочу идти вперед. Вам надо принять решение идти вперед. Но принять решение недостаточно. Второй пункт. Вам надо также решить для себя, куда я иду. Через 10 лет. Давайте поставим себе цель 10 лет, а потом будем уменьшать его. 5 лет через год. Куда я хочу идти? Где я хочу себя видеть? Через 10 лет. А потом через 5 лет уменьшим это через 2 года, через год. Где я хочу себя видеть? Допустим, на мою семью сейчас мы можем сказать, у меня $100 в месяц доход. Или у вас $200 дохода. Скажите себе, с верой в Бога и с тем желанием и ревностью, которой вы хотите работать, и тем делом, который Бог вам открывает и побуждает вас делать, оцените себя с Божьей помощью. Какой вы, где вы хотите быть. Важно не только сдвинуться с места, но если вы не знаете, куда вы идете, вы никуда не придете. И если автобус выйдет с автопарка, да, и направится на дорогу, и не будет станции, куда ему ехать, то есть без номера конечной станции, он разбился по дороге, он будет ехать вот сутками, и потом разломается, и все. Мы должны иметь конечный результат, хотя бы на год, на 2, на 3, на 5, на 10. Пока давайте возьмем 10 как максимум, как минимум год, ну, или как полгода. Куда мы хотим идти? Вот я вам задаю вопрос. Пишите себе, отвечайте на мой вопрос. Не просто конспект, пункт писать, а конкретный ответ. Подумайте, или наоборот, пишите вопрос и думайте дома, и отвечайте на этот вопрос дома. Где я хочу быть через 10 лет? Где я хочу быть в конце года уже? Вы помните, я сказал, первый пункт, это вам надо двигаться с места. Хорошо, я уже начинаю двигаться в место. Что я делаю? Я разговариваю со своими пасторами сейчас. Слава Богу, что-то уже начинает доходить. То раньше сидели на шее церкви, чтобы церковь им давал какие-то $200. За $200 никто сейчас не выживет. Откуда у нас эти $200? От пожертвований людей. Слушай, я им говорю, вы сидите на долларах уже, ваши квартиры и так далее. А бояться. Какой вы тогда верующий? Это самое чуть надо вам ударить. Чтобы вы двинулись, не бойтесь, начните, что будь пастором. Но и мне уже начали рассказывать сегодня. У них же есть члены церкви, люди, которые, им не надо работать, им не надо делать бизнес. Просто верь Богу, служи людям, а люди, которые хорошо, кого ты хорошо знаешь, кому ты доверяешь в своей церкви.
Дай им твои какие-то $200, $2000, или 1000, которые получаются. Вот они будут работать, а они тебя берут в долю, или квартиру какую-то возьми, или, что-нибудь, вложи, и пускай деньги работают на тебя, и ты уже не ждешь подачки, чтобы церковь еще бедных эти десятины тебе даст что-нибудь. Короче, мы поехали с пасторами сегодня, поэтому я опоздал, и мне уже начали говорить, уже начали думать, что делать, чтобы служа Богу не попрошайничать. Служа Богу, чтобы сам себе задержать, даже независимо ни от кого. Вы понимаете, что я веду? И слава Богу, уже доходит. Но, короче, вы должны сдвинуть с места. И вы знаете, что все начали мне говорить? Они начали мне говорить, пока мы даже не думали в это направление, Бог не делал чудо. Он не делал ничего вообще для них. Но когда мы уже начали думать в это направление, и уже начали что-то делать, такие чудеса начали происходить, говорит. Но люди начали просто предлагать помощь. Все и начали получаться. Они уже больше имеют сейчас, чем за все время их пасторства. Потому что начали двигаться. Что Бог говорит, что Бог хочет нам сказать этим. Пока ты не сдвинешься с места, Бог навстречу тебе не идет. Пока ты стоишь на месте, ты как мертвое море. Бог на тебе навстречу не идет, и люди на тебе навстречу не идут. Пока ты не сдвинешься с места. Я позавчера я говорил, кто может дать 1000. И одна молодая девушка, ваша дочка, давайте сюда, идите сюда, я вам расскажу свидетельство. Она пошла работать секретарем. То начальник, 19 лет она пошла, по-моему, работать. То начальник пристает. 19-летняя девушка, это совсем молоденькая, но начальник мира всего, да? И после школы она пошла работать, 18 лет. На 200 гривен, да? На 250 гривен. И мучится девушка, просто мучится. А потом она начала читать эти книги. Семинары мои, книги другие, успешных людей. И теперь она не работает. Она вообще ушла с этих всех работ, потому что над ней издевались. Она учится, по-моему, уже закончила, да? Или уже учится? Уже учится. И говорит, я не пойду подрабатывать. Я буду только учиться и буду делать бизнес. Мама, продукт советского режима, прошлого, да? Она тормозила ее постоянно. Ничего у нас не останется. Не делай этого. И ты уверена? Но потом, слава Богу, она поверила моим проповедям здесь и пошла за дочкой, как молоденькая сама. Да? И она дала возможность дочери. И теперь не только есть за что кушать. У них нету отца. Она одна воспитывает ребенка. Страх тем более еще больше, что как это что-то сделать с квартирой. Это будет... Но она пошла, она доверилась дочери. Дочка пошла, делает $1000 сейчас, зарабатывает. Дома себе. Потому что нам надо начинать мыслить, работать по-капиталистически, не по-коммунистически. Когда мы только ходим на работу и все. На завод, если ты на заводе не работаешь, значит, ты живешь на издевательство общества. Нет, теперь в это время не надо на заводе работать, чтобы работать. Надо умом работать, головой надо работать. Мы сейчас вступили в век разума. Когда надо думать, сиди дома, спи дома, но зарабатываешь деньги. Это то, что говорил вот это Питер Данес. Я говорю, а он вообще не работает уже, вообще. Он только ездит по всему миру и проповедует Евангелие. Я говорю, как вы это делаете? А он говорит, настоящий бизнесмен, который высокого уровня, никогда не сядет делать такие ерунду. Это, я уже поднимал людей, говорит. Это рабочие делают, не бизнесмены. А мы бизнесмены делаем то, что мы хотим. Он говорит, я сплю, просыпаюсь только 10 часов утра, а в 10 часов утра я начинаю только молиться. Он говорит, Бог в это время не занят, потому что все с утра только молятся. И он говорит, потом я еду, я делаю, что я хочу. Так богатые, по-настоящему богатые люди живут. А как мы делаем? Просто контролирую все. Контролирую. И он говорит, не звони мне через секретаря, говорит. Звони мне лично. Домой. У меня возле кровати, постели телефон. Звони мне лично. Мне говорю, слушай, дедушка такой.
Я говорю, а как твое дело? Я не хочу мешать. Какой мешать? И маленькая, молоденькая девушка, которая всего лишь живет 23 года теперь ей, да? Она не работает, студент. А я буду давать $1000, не $100, 1000. Как могла? Не работает. А мы, которые уже прожили по 50 лет, сидим, даже $100 не можем дать еле-еле. Надо сдвинуться с места. И когда мы сдвинемся с места, Бог начинает встречать нас. Правда я говорю? Как ваша дочка смогла такое? Вы знаете, это действительно... Без отца, без работы. Такие, я знаю, какие трудности эта семья прошла. Но теперь это уже позади, потому что она начинала верить и головой работать. Совершенно другой, просто поменяла менталитет, совершенно другой, по-другому стала мыслить и думать. Это благодаря вот проповедям пастора. Она выучилась, она научилась, она прочитала все книги по бизнесу, по инвестициям. Она учила, она говорит, я вижу себя бизнесменом, я просто, это мое. И сейчас, говорит, это мое время, которое для меня. Я говорит, просто в этом времени. И... знаете, как вам сказать, вот мы с ней шли после конференции, я говорю, что ты, вот как ты себя чувствуешь после конференции, что ты нового? Она говорит, в принципе, мы все это знаем от пастора, я это все уже научилась и знаю, но я почувствовала новое время, как будто я ногой перешагнула в новое какое-то движение. Я, говорит, не могу это понять, не могу понять, что это со мной, что-то со мной произошло, но это вот то новое, в которое я стала, вот я говорит, это вот почувствовала. Вы знаете, и... Вообще это началось с того, что как-то однажды она мне приходит и говорит, знаешь, говорит, мама, нам надо поменять наш образ жизни. Я говорю, каким образом? И она мне начала на листочке все это расчерчивать, показывать, как можно достичь преуспевания в этой жизни. Она говорит, я устала работать на кого-то. Я знаю, что я сейчас должна зарабатывать $500, но мне их не дают. И я не хочу, говорит, работать. Вот я себя, говорит, продаю за $500, я знаю свою работу, но мне сейчас не дают, потому что нет диплома пока еще. И говорит, значит, есть другие пути. Она начала думать, каким путем. То есть, и она мне предложила инвестировать в квартиру, заниматься, то есть продать квартиру и нашу квартиру. Вы знаете, что это значит для матери? Одна. Да. Я только сделала ремонт, евроремонт в квартире. Джаба, Давид. Да, я только закончила. Я думаю, и она приходит мне, говорит, мама, надо квартиру продавать. Я говорю, как это? Да вы что? Я говорю, ты что? Говорю, что ты такое говоришь? Да не... вы знаете, когда действительно приходит разумение, понимание этого всего, то, что она мне написала, рассказала, то, что она мне вот просчитала, сделала эти просчеты, знаете, у меня в сердце, в общем-то, мир был. И я послушала сначала свое сердце. Я говорю, хорошо, давай, сейчас, говорю, я тебе отвечу. Я не знаю, что я могла сказать. Но я послушала, смотрю, у меня в сердце мир и покой. Говорю, значит, правильно идем. Значит, действительно это так, потому что она много молилась, она много просила, она просто кричала, она достала Бога. Бог, дай мне эту возможность. Вы знаете, она у меня такая дерзновенная, она просто достает его. Вот у меня этого не хватает еще. Я по-своему молюсь, а она его просто достает. И она говорит, я знаю, что ты мне откроешь, я знаю, что у меня это будет, я знаю, что у меня будут эти миллионы, я знаю это. Вот она твердит это, я знаю, я умею, я смогу. И я согласилась. И вы знаете, мы потом начали инвестировать в эту квартиру. Мы, продав двухкомнатную, мы купили большую в новостройках большую квартиру, да, мы ее там продали, мы купили трехкомнатную, сейчас инвестируем, мы сейчас вот снова будем продавать, и у нас, и дальше будем инвестировать, уже новые есть проекты, и то, что Господь делает, это, вы знаете, это вариант, но конечно, мы продали квартиру одну, потом эти же деньги, инвестируя в новостройку, мы вложили полностью. А где вы жили в это время? Как вы нашли, где жить? Мы сняли квартиру. Мы полностью, мебель я всю раздала. Я просто раздала ее. Я все благословила.
Да, я все благословила, потому что, ну куда? Мы сняли квартиру однокомнатную, правда, за $200. Но немножко надо подождать. Это требует, ну, это жертва, которую с немножко неудобства, да. Но я знаю, что она будет дальше еще лучше. И потом мы вложили, мы продали квартиру, вот новую, которую мы купили. Мы вложили 42 тысячи, продали за 50 тысяч. Потом... Вот сейчас мы вложили уже 50 эти, сейчас в 3-комнатную. У нас была 2-комнатная. Мы продали за 48 ее. Потом мы купили за 42. Сколько комнатных купили за 42? 60 метров, 1-комнатную большую. Одну комнатную, да, 60 да. метров. Это новостройка была? Новостройка, да. Вот. Мы потом мы ее продали за 50. Потом это уже через какое-то время, да? Нет, буквально за 5 месяцев спустя мы продали ее, 8 тысяч сверху у нас получилось. У вас получилось 8 тысяч да, сверху. За 5 потом, месяцев. И мы снова вложили в 3-комнатную уже. 50 тысяч, вот мы сейчас вложили уже в 3-комнатную квартиру. В ту же новостройку? В новостройку, да. И сколько вы думаете, вы выиграете через год? 100%. Нет, вот сейчас будем продажи, сейчас будет продажа у нас. Сейчас будет продажа, и мы сейчас вот, мы инвестировали... Вы вложили 50? Да. И вы думаете, вы получите 100? Конечно. Значит, сначала выиграла 8, да? Да. Это все в течение года? Да. Уже в течение этого 6 года? месяцев, пастор, 6 месяцев. 6 месяцев, да. В течение 6 месяцев. Сначала 8, а потом, сейчас уже... А сейчас уже будет 50. 50 выиграют. Да. Это они раньше жили в этой же квартире, их, в 2-комнатной. И это же идолопоклонство. Конечно. И лелеяли эту квартиру. У меня киевская прописка. Это же то, что мы делаем. Мы приходим, поклоняемся квартире своей. Потому что это источник нашего мира. Это источник нашей гарантии, нашей безопасности. Да. Это источник нашего, нашей будущности. Квартира, не Бог. Вот почему идолопоклонство. Да. Но вы знаете, не надо бояться. Но потому что они начали двигаться, отбросили страх. Не надо бояться этого всего. Надо сделать просто шаг. Вот шаг сделайте, и все. Мне страшно было первую квартиру продавать. Когда мы продали первую свою квартиру, поменяли, улучшили свое жилищное условие, сделав евроремонт. Как это так? Я имею квартиру в Киеве и буду арендовать, еще кому-то давать по $200. Но вы разве не знаете, что это этап? Да. Это время. Вот, это этап временно. Я знаю человека в нашей церкви здесь, другую сестру. У нее 5 квартир в Киеве. Да. 3-комната, 2-комнаты, 3-комнаты, 2-комнаты. И она сама снимает квартиру. А я говорю, чего вы не живете хотя бы в одной? А зачем? Я буду жить там, когда я смогу заработать 10-20 тысяч каждый раз, через 3 месяца. Зачем я буду жить в этой квартире? Кому надо? Я не все равно живу. Но зато я зарабатываю 3 тысячи, 5 тысяч или 3 тысячи и плачу $300. Да, не надо бояться. Вы знаете, у нас была первая квартира, Сталинка, 3,20 потолки, хорошая, когда мы первую ее продали. Вот тогда мне было страшно сдвинуться с места. Но когда ты уже дальше двигаешься, все, там уже Бог просто ведет. И мы получили откровение на это. Получили откровение действительно, когда осенью, когда был пасторский семинар, дочка получила откровение. В октябре, да. Мы пришли, мы выставили квартиру в пятницу, в воскресенье приходим, и пастор начинает учебу об этом семинаре. Мы просто получили подтверждение. И мы видим Божью руку в этом. Бог ведет. Это все только с сентября ведет. месяца. Уже, можно сказать, человек заработал $100 тысяч за полгода. За полгода. Это даже не год. Года нет. За полгода уже $100 тысяч. 50 тысяч долларов. В Короме то, что было у них. Да. И эта девушка уже, я говорю, кто будет дать 500 человек, нам надо на $1000. У нас церковь 25 тысяч, и нету 500 человек. Даже нету, кто может дать по 1000. Это разве не позор? Потому что мы все, куда нас бросили, страна, общество, там мы посажены. Мы не можем, нам в голову не приходит самоставать.
Но зато Бог меня уже здесь поставил для вас. Все. Да. Я буду вас вытягивать, пока вы от меня не откажетесь, пока вы меня не прокляните или не благословите, наоборот. Да. Вы знаете, я еще хочу сказать, если у кого-то еще тоже есть долги, это выход, за квартиру я имею в виду, это выход. Когда мы сделали первый шаг этот, мы уплатили за квартиру все наши долги, потому что, невозможно было просто с зарплаты, с прошлые долги остались, и невозможно было их исплатить. И представьте, сколько верующих живут в этих долгах за квартиру. Да, и вы знаете, как будто с тебя что-то сошло, такое, снялось с тебя, это действительно в проклятии, сидишь в этих долгах. Одна мать-одиночка. Как можно было, она должна была держаться за эту квартиру, как спасательный, это самый круг. Но она поверила, что мой спасательный круг это Бог. Да, только Бог. Только за Он. Него я и держусь. Да, все надо, веру надо, чтобы все делать. Да. Спасибо вам большое. Пожалуйста. Вы поняли, да, все? Помогите еще что. Да, но, братья и сестры, поверьте мне, что я не буду толкать вас на что-то плохое. Это во-первых. Если у вас финансы есть, вы сможете заботиться о своих близких, в комфорте наладить. Но мало того, вы сможете Богу делать доброе дело и не жалеть. Я не знаю, многие из вас хорошие люди. Если бы у вас были, вы бы делали хорошее дело для Бога. Но раз нет, то... Поэтому хороший человек это не паспорт. Это не профессия. Нужно быть еще и профессиональным человеком. И, все меняется, и благодарим Богу. Надо первый сдвинуться с места. Начни что-то делать, как они начали что-то делать с квартирой. Второе, что вам надо делать, друзья. Определите, куда вы идете. Куда вы хотите прийти через какое-то время. Так, вы поняли меня, да? Через 10 лет, через год, где вы хотите себя видеть? Сестра наша, меньше года, через полгода, потому что хотели где-то видеть уже на $50,000, которые никогда не видели до того. Было видение, цель. Поэтому поставьте это видение, цель. Третье, что нужно сделать. Во-первых, я еще добавлю к тому, что я сказал. Третий напишите. Вы никогда, братья и сестры, не сделаете шаг вперед, пока вы не решите для себя, что, как вам сказать, кем я хочу стать, что я хочу для Бога, с этими деньгами, что я хочу с ними делать, моя, как это сказать, что я хочу, миссия моя, что я хочу с ними делать. Вы не сдвинетесь с места, пока эта миссия вас не одержит в сердце. Почему я стою с утра, прихожу сюда, я борюсь против этих наших КГБистов, бюрократов, а потому что я вытаскиваю людей. Я даю людям спасение, я освободитель, я спаситель для людей. Я даю шанс, страну целую спасаю. Я вижу себя как спаситель. Ваша миссия. Что вы хотите с этими деньгами делать? Спаситель. Как вы себя видите? Спонсором вы себя видите? Или наоборот, человек, который поддерживает Евангелие. Или наоборот, церковь хотите строить. Что-то должна быть какая-то у вас цель, миссия. Вы не сделаете никакой шаг, пока эта миссия вас не одержит. Не наполнит, не будет вас как импульс толкать вас, не начнет вас сдвинуть. Что вы хотите делать со своей жизнью вообще? Ответьте мне. Есть ли программа, есть ли что-то, что хотите делать вообще со своей жизнью? Если нету цели, что вы хотите со своей жизнью делать, так и сидите. Мы вас потом повезем в столовую Стефанию, будем кормить. На старости. Но если вы наоборот, не только хотите кушать в столовой Стефанию, но вы хотите наоборот построить такую столовую, чтобы кормить других, так вы должны позволить, чтобы это одержало вас, и чтобы это вас сдвинуло с места. Тогда весь будете двигаться с места. Это третий пункт. Важные вещи я вам говорю сегодня. Четвертый пункт.
После того, как вы примете какое решение, ваша миссия, да, что вы хотите делать этим успехом? Что вы хотите делать этим богатством? Что вы хотите делать этими деньгами? Если вы уже приняли это решение, следующее, что вам надо делать. Оторвитесь с места. Бегите просто, бегите. Давите на себя, куда угодно бежите. Даже если нет у вас ни квартиры, ни старта, ни начального, ни поддержки, ни помощи, идите кому-то работать за бесплатно. Идите подметать пол. Идите работать секретарем. Идите просто где-то сидеть и помогать кому-то. Идите что угодно делать, даже за бесплатно. И Бог увидит, что вы пошли, пойдет вам навстречу. Я вам расскажу такую историю, которую я недавно слышал. Это вообще меня поразило. Один пастор в России, он делал что-то неправильно. У него жена была, у них была проблема в семье с женой. И он от малоумия пошел и сказал, Бог ему дал откровение. И сделал предложение молоденькой девушке. Конечно же, потерял церковь, ушел от церкви, но начал жить с девушкой. Но он пастор, он был уже 10 лет или сколько. Он нигде не работал, нету профессии, ничего. И говорит, Господи, что теперь мне делать? Что теперь мне делать? Я не могу работать нигде. И они жили за $200, которые у него было в кармане. Пару недель уже закончилось. Девушка, молодая жена. Что-то надо с ней делать. Она уже начала его толкать из дома. И, короче, что он сделал? Он говорит, все, я буду смирять себя. То его уважали раньше, то все к нему приходили, то теперь грех. Грех всегда приводит человека к позору. Грех уничижает, грех умаляет, грех сядет на голову, грех делает человека рабом. Его уважали раньше, несмотря на то, что он пастор. Грех его опустила, грех его лицом полом под металл. Короче, он пошел работать сторожем в музее. Я поведу тебя в музей, сказала мне сестра. Это грех его, не сестра на этот раз его повел в музей. Это грех его повел в музей. Короче, пошел в музей, скрывается от народа, потому что в районе люди его знают как пастора, который сбежал с девушкой. И теперь ему приходится скрываться. Поэтому он сторожем пошел работать там еще с таким. Но он говорит, я уже понял, я буду нести свой крест. Я ошибся, я согрешил, буду нести свой крест. Пусть Бог меня дисциплинирует, пусть Бог меня наказывает, пусть у меня будет позор, мне надо кормить семью. И пошел туда и носит, открывает двери, там, пропускает людей, как сторож. Но он так начал каяться, говорит, чтобы Бог простил ему. Вы знаете, Бог есть Бог второго шанса. Есть много людей у нас в церкви даже, которые отпали от Бога, и после этого они боятся идти в церковь. Боятся, как я буду на пастора смотреть, как я буду на всех людей смотреть, Бог меня не простит, или меня люди не простят. Слушай, твое дело не как пастор тебя будет смотреть, не как люди будут на тебя смотреть. Самое главное, примирись с Богом. Короче, он примирился с Богом, покаялся, смирился и пошел на такую позорную работу даже. Но он смирился до конца. Он уже все крест. И вдруг, потому что он смирился, покаялся перед Богом. Однажды, ему предложил директор пойти на какую-то сделку, грязную, чтобы деньги заработать вместе с ним, с директором. Потому что он сторож, чтобы он разрешил, чтобы какие-то люди приходили и украсть какие-то, это самое, такая звезда директора, сами такие вещи вытворяют. Но ничего. И этот говорит, не, я уже покаялся. Бог, я верующий, Бог меня не простит. Я уже однажды сглупел, я не хочу второй раз. И что вы думаете? Он отказался, директор его так. А он говорит, я его не поставлю, я его не передам. Можно было бы пожаловаться на него. Он говорит, не, я не буду, пускай Бог сам. И что вы думаете? Все равно сделали это с куражу.
Это самое. Но через какое-то время, люди поймали, милиции, через 3 месяца или через полгода пришли сделать это самое. И поняли, что... Они не поняли, что это директор сделал, но они поняли, что что-то здесь нечисто. Без помощи директора, наверное, это не вас... И решили, снять директора. И какое-то управление есть в Москве, это было все в Москве. Какое-то управление культуры, Министерство культуры и так далее. Все люди, министр культуры и все министры, они пришли и решили собрать вместе всех работников музея, чтобы выбрать нового директора. И там все замы и все другие кандидаты с министерства пришли, кандидаты на это самое меры. И говорит, тут начальник отдела какого-то там в министерстве говорит, а чего вы, Сергей Иванович, стоите? Мы же выбираем. Я говорю, я сторож, я не могу оставить пост. Я говорю, нет, закройте дверь, придите, будете счастье. Ну, с нами все выбирать. Надо, чтобы все голосовали. Голосуют, один не проходит. Голосуют, второй зам не проходит. Голосуют, того третьего, кого привезли из министерства, не проходит. И все говорят, Сергей Иванович такой добросовестный. Он стажер, но он такой добросовестный работник. Он так все любит, он так работает, он здесь не уходит, он лишнее время работает. Потому что от сердца, когда человек слушает. Как Иисус сказал, сделайте все, как для Господа. Даже не ради денег. Оказывается, есть причина, почему Бог говорит нам такие вещи. Как для Иисуса делать. И что вы думаете, мои друзья? Его выбрали директором. Он даже высшее образование нет, даже школу закончил еле-еле. Ничего нету, ни высшее образование, ни... Он только 3 месяца даже работает, это самое, сторожем. 3 месяца. Никто не спрашивал его диплом, его это самое. Разве это не Бог? Кто может такое делать, чтобы не спрашивали ни диплом, ничего, нигде работал? И однажды он там работает, он сюда приедет, вы увидите. Он работает полгода директором это самое. И однажды человек из Академии наук, сам, главный российский академик, Академии наук, глава, как у нас президент Академии наук, приходит туда, в этом музее, чтобы посмотреть и так далее. И говорит, а он верующий, он проповедует и рассказывает. И он говорит, Бог мне говорит, а у него всегда, когда он ушел от пасторства, Бог ему начал давать идеи по поводу политического устройства, христианское политическое возрождение Руси. И он начал писать программы разные. И он говорит, что-то Бог мне говорит, пиши. Пока он работает полгода писал эту программу. Сам, он даже без консультации ни с кем. И он говорит, возьми с собой на работу. Он уже месяц говорит, ношу эту программу на работу с собой. Месяц целый. И вдруг приходит председатель вот это, академик наук. Он говорит, я ему даю все свои данные там. Через пару дней тот звонит и говорит, Сергей Иванович, я должен с вами встретиться. Призвал его в Академию наук. Он говорит, я прихожу, а там сидят все главы отдела. Все академики у Российской Федерации, и все ученые, все сидят. И он говорит, видите, не один такой ученый говорит, и мы перевернем Россию, и мы сделаем процветающую Россию. А что он делал? Слово Божье, чтобы люди боялись Бога, чтобы люди, в принципе, пишет. И говорит, что через христианские и нравственные программы, чтобы возрождать страну. И говорит, где вы были? У нас все есть в России, но нет идеологии. Вы же нам предлагаете идеологию. Короче, его сделали член Академии наук. Собрали с этого музея. И сейчас его ученый, он называет ученый. Он говорит, у меня до сих пор нету диплома. И он возглавляет отдел духовного возрождения России. Чудо Божие. Что мы говорим? Сдвинься с места. Даже если у тебя ничего нету, начни что-то делать от бесплатно, но от души. Начни вкладывать в себя 100% на твое то, что ты делаешь.
Кому-то повезло сегодня, что Бог его привел нас в церковь. Именно в четверг сегодня. Начни всем сердцем вкладывать себя в то, что ты делаешь. Начни думать, начни двигаться с Богом. Оторвись с места. Начни что-то делать. И ты увидишь, Бог встретит тебя на дороге. Следующее. Братья и сестры, у нас должно быть вопиющее недовольство нашим нынешним положением. Вот как у меня, я не знаю, если это видно или нет, но у меня абсолютное неприятие, что у нас церковь 20 тысяч человек и 500 человек нет, кто может дать $1000. Вообще, у меня абсолютно это не то, что в голову не входит, это оскорбительно для Иисуса. Это оскорбительно для Бога. Я сказал сейчас, сколько может дать $1000? 5 человек, и то, причем один из них из Баку, Азербайджана приехал. Поэтому это моя ответственность понять эту страну и эту церковь. Раньше мы хотели понять страну, вы помните? Боролись именно за страну, чтобы страна изменилась. Страна уже изменилась. Теперь другая задача. Себя теперь надо понять. Вы понимаете меня или нет? Поэтому вы должны вопивать. Вы должны негодовать, или как мы говорим. Негодовать, да? Да. Вы должны возмущаться. Вы должны, против вашего нынешнего положения. А если вы думаете, я как-то живу, я как-то проживу, кто там не даст там $10, кто там не даст $20. Нет. У нас миссионеры по всему миру разбросаны. Мучаются в Индии, мучаются в Испании, мучаются в других странах. Наши соотечественники. Мы тратим на наших миссионеров каждый месяц $15,000, чтобы только содержать. Это мы с вами должны заработать здесь деньги, чтобы не было проблем на содержать миссионеров. Нам надо, наоборот, а я получил $200, что еще надо? А я получил $1000, что еще надо? Даю десятину. Слушай, это недостаточно. Это ерунда. Давайте будем возмущаться против того, где мы сейчас находимся. И тогда мы сможем с такой ревностью и такой страстью идти той целью и той задачей, которую мы ставим перед собой. Пока вы, братья и сестры, не начнете негодовать против вашей нынешней ситуации, ваше будущее никак вы не сможете его создать. Чтобы создать будущее, надо вас ненавидеть или недовольствоваться, не принять настоящее. Если вы сможете возмущаться против вашей положения нынешней, тогда вы готовы строить уже ваше завтра. Если вы поняли все, дайте Богу славу сегодня. Мы будем молиться за вас, чтобы Бог вам помог в вашем начинании. Какое бы это ни было начинание. Вы отвечаете на мои вопросы, которые я написал, которые я сейчас вам дал. Что вы хотите делать? Где, куда, что вы начнете делать? Легче, намного легко добиваться успехом, чем мы думаем. Только надо действовать по этим принципам. Слушайте сюда. Сколько вам стоит, чтобы ехать в Турцию? Сколько стоит? $400. Это нужно тоже делать. Но если это ваши последние $400, поднимите руку. Если это ваши молодец, истинная девушка, дай мне руку. Тогда ты достойно держать пастора за руку. У кого еще последний? Все по вере. Все по вере. Даже, слушайте меня сюда. Время прошло. Нам так жить. Это советская система, и это система Альфонса, или как называется там, которая не имеет перспективы. Слушайте меня сюда. Знаете ли вы, уберите это самое сначала. Знаете ли вы, чем занимаются дети миллионеров в Америке во время каникулы? Чем они занимаются? Кто знает? Макдональдс и другие. Откуда вы знаете, что работает? А вы в курсе об этом? Дети миллионеров. Вы знаете, чем занимаются во время каникулы? Не знаете, да? Значит, вы плохо учитесь.
Или плохо смотрите по телевизору. Они знают. Кто знает, что дети миллионеров во время каникулы родители их направляют работать. Видите, сколько людей знают. Это правда. Не потому, что нету денег у их родителей. Но родители их понимают, что если мы хотим взращивать наших детей и помочь им состояться, надо их выпускать на конвейер, трудовой режим, чтобы они научились и полюбили работать. И главное, чтобы они заработали изначальный капитал. Даже в Америке, даже там, где миллионеры родители, они толкают 16 лет, 13 лет, чтобы они работали. И чтобы эти деньги, они накопляли свой изначальный капитал по жизни. И когда родители их уже видят, что они имеют изначальный капитал, и что они молодцы, они справляются с этим капиталом, у них нет банкротства, и они уже сами построили свой бизнес до какого-то уровня, и тогда, может быть, родители могут чем-то им помочь. Слушайте, если у вас $400, я могу вернуть вам это $400, чтобы через год, по крайней мере, оно уже было $1000. И да, и, допустим, мы это сделаем, если вы дадите мне. Я могу вам найти людей, которые не пойдут просто положить процентом в банке. Это ничего, чтобы вам дала это за год, что есть уже $1000. Вы знаете, я знаю людей, которые строят в нашей церкви. И так и делают, некоторые. Сегодня даже я слышу такое. Один человек строит, он строит много квартир, дом вообще строит, но продает потом. И сейчас он берет у людей $400 за квадратный метр. Это его стоимость. Его стоимость 370. Но он берет 400, инвестиции привлекает. Он строитель, но у него не хватает денег. Он берет мелкие инвестиции у церкви, у верующих людей. Потому что он сам верующий, чтобы помочь им. Потому что когда он будет сдавать этот дом, уже через год он будет продавать квадратный метр не за $400, а за $1000. Получается, что вы дали ему $400, он продаст за $1000, он уже себя заработал, потому что 370, он уже чуть-чуть себя взял от вас, и он возвращает вам вместо $400 $1000. То есть, и вы, будучи студентами, вы же студенты в основном, да? Будучи студентами, вы уже можете сейчас начинать строить себе капитал, платформу. То, что я учу здесь, не думайте, это только для родителей нужно, или только для взрослых нужно, пока родители нас содержат. Помогите, удивите ваших родителей тем, что мы ходим в церковь, и нас хорошо учат в церкви. У нас голова работает, чтобы родители были в шоке, когда вы придете и вы скажете родителям, а я уже имею квартиру. Они даже не знают, потому что вы можете взять таким образом, 10 тысяч у вас будет скоро, можно таким образом вложить в каком-то большей площади, а потом эта площадь может стать вашей. По-разному можно. Или кто-то делает другие, не только строительство можно, но разные есть здесь люди. Вот, допустим, я знаю другого брата из церкви правобережной. 3 ребята, наркоманы бывшие. И теперь они поняли эти проповеди, пошли. И что они делают? Они делают коробки какие-то. Я не знаю, что такое коробки, но мне так говорили, что какие-то коробки делают. Подарочные коробки, да? И им нужны деньги. Они у своих наркоманов бывшие, ребята, говорят, дай мне твои $100, дай мне твои $100, дай мне твои 500, дай мне твои $1000. И они собирают так. И эти деньги наркоманы уже зарабатывают. Им дают по 30% в голове. Они делают и возвращают их деньги. И бизнес так развивается после номеру. По Киеву сейчас все требуют эти их пакеты. И они не могут делать больше, потому что меньше денег, больше денег нужны. Они не хотят с банком связываться, они хотят помочь своим ребятам. И делают вот так, и так, даже можно с ними встретиться. Они уже вам будут 30% давать каждый год. А другой брат из церкви, по-моему, Любовь Христова или что, он каждый месяц дает своим ребятам, которые дали ему деньги, 3% в месяц. 3% в месяц. Это получается, он не дает так, но
Он в конце года дают 300% дает им. Представьте, если у вас 300 или $400, представьте, сколько это будет в конце года. То есть это об этом я и говорю. Я хочу нас провоцировать, натолкнуть, чтобы мы думали о будущем. Слушайте, тот, кто сейчас есть, то, что у него есть, ему не ожидать. Но у него нет права ожидать урожай завтра. То кушает, что у него сейчас есть, малое, то малое, что у него сейчас есть, тот не имеет права и не достоин получить урожай завтра. Но тот, кто сеет и пускает по водам маленькое, что у него есть сегодня, тот с достоинством будет собирать урожай через время. Понимаете разницу? Но наш менталитет русский заключается в том, что мы имеем чувство какие-то деньги маленькие. Надо красивую одежду какую-то сразу нарядным надо стать. Мы имеем какую-то маленькую, сразу надо либо шубу какую-то норховую, или как они называют его, и надо купить. Если что-то надо делать, надо сразу убить какой-то. Ну зачем тебе? Твое время придет, ну. Твое время придет. Кто-то заработает какую-то деньги, сразу машину, сразу крутую машину, сразу квартиру какую-то. Ну зачем тебе спешить? Сначала размножь это твои $1000, размножь его 7 раз, а то и 10 раз. Получи с него сначала 100 000. А потом позволь себе, что хочешь. Потом едь в Швеции или Турции от каждый месяц. Видите, как нужно думать. Даже если американские дети не едут никуда, работают. Родители поехали, а они работают. Давайте положим одну руку на себя, другую к Богу. Господи, в имя Иисуса, Ты видишь мое старание, мое отчаяние старание и борьба с этим прошлым нашим, чтобы мы поняли, что деньги это нормальное благословение. Только любовь к деньгам есть проклятие. Ты видишь старание, Господь, поднять эту церковь и снять всякие ограничения. И я прошу Тебя, Господь, во имя Иисуса, подними Твоих детей, Господь, дай им разумение, дай им мудрость в этом направлении. И дай им, Господь, увидеть перспективу. И чтобы они могли быть не только слушателями, но и делателями слова. Чтобы каждый из них поднимался. Чтобы Господь дух мудрости зарабатывать, влаживать, созидать Царство Божие. Чтобы она могущественным образом зашла на эту церковь. Чтобы это, Господь, чтобы Твой дух, Господь, поднимал нас выше. И Господь поставил нас на горе, о которой мы даже не могли мечтать. Чтобы, Господь, возможности и шансы начали появляться в жизни каждого из нас. Чтобы, Господь, мы начали зарабатывать так, как мы не мечтали. И чтобы мы служили Тебе этими деньгами. И только Тебе. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.